Заступник командира понтонного полку підполковник река місто Білородністровський Олександр Васильович. По вказівки вищих начальників наш екіпаж прибув з міста Білородністровського в населений пункт Ріні. Йшли ми своїм ходом по дорозі, розчищали шляхи. Зараз на даний час ми працюємо на території Рені, Ренійського автодора, розчищаємо дорогу до села Ліманське, які люди тут знаходяться вже 5 діб без підвозу хліба. Начальник Ренинского автодора Медведик Андрей Викторович. Ну, на сегодняшний день в Ренийском районе закрытым остается без проезда один населенный пункт. Это село Лиманского Ренийского района. В данный момент с помощью пандонеров Белорнесровского полка выполняем работы по расчистке данной дороги к этому населенному пункту. То есть стихия, которая прошла несколько дней назад, образовала большие заносы снега, порой достигающие трех метров, которые обыкновенной технической техникой, которая находится в руках обл. автодора службы, выполнить невозможно. Был привлечен инженерный полк, техника тяжелая в виде бата. И на сегодняшний день пытаемся пробить путь к населенному пункту Солониманского, Ленинского района. В первую очередь это Обеспечение данного села это продуктами питания, обеспечение проезда спецслужб, которые это МЧС, газовое хозяйство, скорая помощь. И, то есть возможность обслуживания этого села в полноценном образе. МЧС участвует, вот, когда... Идут, выполнялись защитные работы, это в основном проблемы были с многотонными автомобилями, которые застав... делали заторы и мешали выполнять работы по расчистке. МЧС участвовал в раз... растаскивании этих данных большегрузных автомобилей, чтобы мы могли выполнять работы и действительно расчищали пробки для того для дальнейшего движения по дорогам Ренинского района и вообще Одесской области.